в вузковому відділу поліції головного управління Національної поліції прибувають матеріали кримінального провадження за ознаками частини 3 статті 187 Кримінального кодексу України «Розбій». В ході слідчо-оперативних заходів по гарячим слідам було виявлено та затримано мешканцями Миколаєва. На теперішній час чоловіку повідомлення про підозру, чи нині вищу кримінального правопорушення та обрану запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Досудове слідство триває. 87. Ну, зашел в дом, забрал у человека или телефон. Телефон продал, деньги потратил. Сигареты, еда. В доме, да? После этого ваши действия. Показывайте, мы за вами будем делать. Назад. Угу. Я его связал. Это вы а, чем связывали? Сначала руки связывали, да? да? Сначала руки связал. Угу, потом. Потом ноги. Показывайте, как к рукам. Поднять тут, надо. Тут тоже, да, вот так вот поднял. И к рукам этим вторым концом. Веревки. Ном... Как вот сейчас лежит? Дальше. Угу. Взял деньги, здесь на столе лежал телефон. Ну вот, ты и... я забрал телефон и ушел. Угу. Отдыхал вечером дома, спал. Ворвались в дом, начали мне по голове ударили, начали орачивать это милиции. Ложись на пол, головой ну, лицом вниз, связали руки ноги. Еще раз ударили по голове, забрали деньги, забрали мобильный телефон и ушли. Притер веревку руками, между руками и ногами. Притер веревку, освободил руки, приподнялся, взял нож со стола, разрезал веревки между руками и ногами. Одел курточку на себя и побежал до дочки. Вызвали милицию, полицию. Ну, да, через два дня мне подзвонили, сообщили, что их споймали. Они подъехали ко мне, сотрудники полиции. Взяли меня и поехали на опознание вечером. Приехали в полицию, там я его опознал. Сняли еще раз показания, и все, я приехал домой. Сейчас за Все, видите, одна полоса, вот вторая. Верелки шли, вот верелка, видите? И вот веревка была. Потому что я же ездил. Я считаю, что работает полиция хорошо. Потому что через день или через два их взяли. Ну, через два дня их взяли. Нашли. Потом Владимир Сергеевич приехал мне сказал, что дверь ну, была закрыта на замке. Они ее выгнали из замка. Вот он здесь, когда вот дверь открыл, я лежал, ну, спал. И он начал врать Милиции лицом вниз упал быстро. И подбежал к кровати вот сюда я здесь так вот приподнялся, он подбегает, пытает меня за голову, бьет по голове и кидает сюда на Вот здесь я лежал вот так вот, связанный. И угу. вот так вот он меня положил одеяло на голову, мне кинул, связали вот так руки, ну. угу. он меня еще раз по голове ударил, я им сказал, что деньги лежат. И на столе ударил, на телевизоре, 200 гривен было. Мобильный телефон лежал здесь на столе.